Здорово, мужики. В общем, делал вот колонки, да, сделал. Вот, музыкальный центр. Это для показа о том, что колонки реально звучат хорошо. Вот эти же колонки тоже звучат хорошо. Но, есть одно но. В общем, люди подключают, парень вот, подключал их к ресиверу, да, там включает, говорит, ну, звук, говорит, какой-то не такой, не хватает низов, не хватает всего. В общем, новомодные эти все ресиверы играют иногда хуже, чем D-класс. Все из-за того, что у них так построен сам усилитель, да, там обрезка, скорее всего, возможно, там по низким частотам идет. Тембр-блок сделан таким образом, просто демонстрирую. Обычный музыкальный центр, подключен через AUX. Настройки, там все стоит по умолчанию, никаких там басов, супербасов, ничего там не включено, просто стандартный эквалайзер. Рядышком находится тембр-блок аналоговый, где крутилки, регуляторы, конденсаторы, резисторы, да. Подается звук с компа, сейчас включу треки, вот, и можно будет покрутить и тембра, вот, и НЧ добавить, ЧЛ убавить. Ну, в общем, через D-класс играет усилитель. Обычно я включаю через свой усилитель АБ. Я тут демонстрирую к тому, что D-класс усилитель без каких-либо всяких там дополнительных функций, да, и с никаким тембр-блоком, а именно аналоговый тембр-блок, нормальный тембр-блок, который выдает хорошее звучание. В общем, к чему веду речь? Не все ресиверы дают хороший звук. Даже если он и дорогой, то не всегда это дает того, что у вас будет прекрасный звук. Был у меня ресивер Denon, я подключал свои колонки, вот эти вот. Орет, середина орет, высокий орет, низов нет. Просто нет низов. Выключал там директ, там пользовался там стандартными пресетами эквалайзера, но не звучит низ и все, просто нету его, нету там 30-40 Гц, нету из него. Он просто играет как обычная балалайка. Вот здесь, скорее всего, тоже ничего не резали, поэтому он и звучит по-другому. В общем, включая треки, слушаем. Бас в ноль, вот, запускаем стандартный, то, что я всегда делаю. Записываю на рекордер. Акустика способна играть. Ей нужен нормальный усилитель. И эта акустика также играет басиста. Все есть там. I only get one love. I'm gonna do this now with all of me. Ничем на 3 часа выставила. And this is more than what I thought that it could be. Расстояние до акустики метр с копейкой. And it's okay if you don't love me quite as much. Everything I've ever felt. ТД 96-69, по-моему, I felt it all of me and more. And I'm a little overwhelmed. I've never felt this way before. Когда у тебя хороший источник, хорошие песни, все звучит. Однажды, как сказала мне знакомая, что бывает лучше, чем влюбиться, я сходу ей ответила: коньяк. Ведь я же не могла там ошибиться. За пропаганду одиночества придумают статью, а мне все так же очень хочется вертеть всех на бою. И даже если скажут: платите, Даша,
тебя искал повсюду. Ты пришла ко мне из сна. Я не мог поверить чуду, но в душе моей весна. Я тобою очарован, светлый ангел неземной. Я любовью околдован. Третьи сутки в пути, ветер, камни, дожди. Все вперед и вперед, рота прет, наша прет. Третьи сутки в пути, слышь, браток, не грусти. Ведь приказ есть приказ, знает каждый из нас. Напишите письмецо, нет его дар. To my face, I'm losing track of every tongue that I taste. It's like the whole world is upside down. Can't even tell if this is real right now. Heads in the sky, we're gonna fly around with flames in our eyes. Just gonna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home. Bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't remember, don't remember. Oh, bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't remember, don't remember. Oh. Ну что, в принципе, все услышали сами, да, как звучит, как играет. Все звучит шикарно, даже с D-классом усилителем. Звук хороший, бас присутствует, объемный, наполненный. Акустика играет просто шикарно. Вот, и то, что там какой-то через какой-то новомодный ресивер не будет такого баса, ну это просто у вас ресивер просто как уля. Вот. Есть такие ресиверы, которые реально просто не звучат. Из них нету просто там 30-40 Гц низы, они просто не воспроизводят. Суть этого видео того, что показать, что даже на D-классе эта акустика звучит очень хорошо. Так что вот так вот делаем выводы, что не все ресиверы красивые, там, новомодные и хорошо умеют играть. Нет, это не так. Вот у парня там Yamaha ресивер без саба просто, ну, не звучит. Ну, нету тридцатки, он не давит оттуда, нету просто. Вот играет там в районе 40-50 Гц, 40 даже, наверное, это я уже преувеличил. В районе 50 Гц. И ты включаешь, когда акустику, тебе кажется, что действительно не хватает объема НЧ. Просто его не хватает.
Это все просто из-за того, что ресивер так воспроизводит. Так что вот так вот, каждый делает для себя выводы, а на этом у меня все. Всем удачи, мира, добра и пока.